Не, не буду звильненный. И давайте я и на этот раз вам скажу. Да? Вы знаете, что-нибудь Паскала? Не знаете? Вы читаете то, что пишут. Выбачте. Вы так само. А я, я тоже пишу, да. Только я еще, помимо того, что читаю, я еще работаю. Да? С этим человеком в том числе. Так вот, это тот человек, который расследовал убийство Веремия, Черновил, Вербицкого. Это он раскрыл всю схему похищения 400 автоматов из базы резерва. Им тетушки в Мариинском, где было 8 убийств, 18 числа, это тоже он раскрыл. Всю схему с Жилином, и он положил ее на стол. И это он задержал 18 беркутовцев, черных, еще прошлой весной. А генеральная прокуратура от 15 из них отпустила в тот же день, которые уехали в Крым. И не надо мне рассказывать, что Паскал сепаратист или убийца Майдана. Паскал самый честный милиционер из тех, которого я знаю. Вот странно так говорить, о генерал лейтенанте Паскал профессионал уголовного розыска. И когда многие те, кто пишут сейчас про него посты, рассказывают сказки в парламенте, Паскал был в Дебальцево и выходил оттуда под огнем и сидел там с личным составом. И людей вокруг убивали, и его ранило тоже. И в Славянске он был. На следующий день после освобождения мы там с ним лазили и по бронепоезде, и по горе Карачун, и среди неразминированной ситуации. Поэтому кто мне говорит, что Паскал плохой, потому что генерал-лейтенант, я вам скажу, катитесь к чертовой матери, сделайте что-нибудь, то, что этот человек делает, это в эти дни. И мы должны с уважением относиться к таким офицерам. Их немного. И они должны быть.